Как выбрать между различными моделями магнитных ограничителей? Линейка ограничителей Insight представлена двумя коллекциями. Коллекция Color и коллекция Metallica. Визуально они одинаковые, то есть их габаритные размеры, материал изготовления одинаковый. Вопрос только в покрытии. Это либо порошковое окрашивание под напольное покрытие, либо гальваника под вашу фурнитуру. Есть еще позиция Light. Мы рекомендуем ставить Light на легкие двери, такие как царговые и стандартного размера. Поэтому можете смело заказывать любой ограничитель Insight из нашей коллекции.